Да. Алло, Зинаида Николаевна, здравствуйте, это Кирилл. Я написал заявление и отправил к вам в Москву на почту. Сегодня был у следователя. Поговорил со следователем. Он меня попросил у вас узнать. У вас вот ваш жилищно-строительный кооператив «Арфа» называется? Он по компьютеру смотрел. Вот. Как он спрашивал, как Боровицкая стала вообще председателем? Ему непонятно. Почему, говорит, не переизбирали ее? Она говорит, У нас собраний не было и нет. Одна шайка-лейка уже 20 лет правит. Сейчас записываю. Значит, собраний не было, да? Нет. Следователь сказал, что собрания должны раз в год проводиться. Ну, у нас не проводится. А кто еще в правлении? Вы знаете каких-нибудь? Потому что он сказал банковский счет на нее. Банковский счет на нее. Ее заместитель Мирненко Татьяна Андреевна. Так, это бухгалтер. Пишу. Мирненко Татьяна Андреевна. А кто такой Василий Ильич Мирненко? Вот тоже он сказал, личность подозрительная. Это очень подозрительно. Это муж Татьяны Андреевны. Он, говорит, в каком-то фонде работал. Он все пробил по компьютеру. Говорит, фонд какой-то. Вы не знаете? Фонд Карпова. Вагонами продавали гуманитарную помощь. Вагонами продавали. Так, записываю. Ну а что толку-то? Нет, он мне задал вот сейчас вопрос, он будет заниматься, потому что я написал серьезное заявление в прокуратуру города. И будет разборка. Какого города? Москвы. А он, так как я в Питере живу, он это заявление на контроль взял и сказал собрать все сведения, какие, говорит, сможешь, собери, говорит. Потом он меня стал спрашивать, кто такой Абдулин. Он там, говорит, кто это говорит? Это участковый. А, говорит, какое он имеет отношение? Да его выгнали уже. Вытурили с милиции. Вот связан с Васильевной был, он сказал. Вот до нее надо добраться, до Вальки, моей соседки. А ваша соседка Валька, следователь сказал, хотела продать квартиру свою, но не продала. Чью? Свою квартиру, говорит, она хотела продать. Но почему не продала? А он говорит, а я не знаю. Говорит, ну я вижу, что она подавала объявление о продаже квартиры. Так у нее еще есть квартира. Как еще? А где? Вы не знаете адрес? Где-то вот выпил, так, там двухкомнатная квартира в 5-этажке. Так, в 5-этажке. Так, потом, Зинаида Николаевна, скажите, пожалуйста, а вот эта Наташка... Она там прописана. Так, пишу. Прописано. Вот в той 5-этажке, да? Да. 5-этажки. Бычкова Валентина Александровна. А год рождения знаете? Да, ей 57 лет исполнилось. 57 лет. Исполнилось. 57 или 58. И исполнилось нынче. В мае. В мае. Ну, что еще надо? Я вас сейчас дальше буду спрашивать. Вот эта Наташка, как давно она появилась, ваша соседка, которая в Болгарию деньги возит? В 2006 году. 2000. Она в аптеке работала, с Склифосовского, в аптеке, заведующей аптекой там 30 лет. Вся наркота у нее в руках была. Так.
Значит, потом следователь пробил по компьютеру, что вы писали заявление вот в 2001 году на Нину Васильевну. Он спрашивает, почему ваше заявление не возбудили уголовное дело, когда вы написали и ее с поличным взяли. По какой причине не возбудили дело? Потому что все откупилось она. А Наталья Васильевна вам не могла в этом вопросе помочь? Откуплено все было. Ничего не могла сделать. Ничего не могли сделать. Все было откуплено. Вот так. Откуплено было. Так, вот то, что вас Нина Васильевна хотела это самое в дурдом сдать, это правда? Это правда. С Абдулиным. Вот расскажите, пожалуйста, потому что ему должен все сведения передать. Как это все происходило? Ничего я старо не буду вспоминать. Ну, ему же это нужно, поймите, Зинаида Николаевна. Пусть он раскапывает, он следователь, он пусть раскапывает. Он мне сказал, что он вам пистолетом угрожал, Абдулин. Да. То есть вы это подтверждаете? Да, подтверждаю. Так. А жива осталась. Вы молодец, вы молодец. Вы же, как говорится, это такая женщина. Он мне рассказал, говорит, ты сын у нее такой прекрасный, военный, говорит, был. И сама, говорит, она работала в органах госбезопасности, говорит, очень хорошая женщина. Но это он мне вас так охарактеризовал. Потому что когда я узнал... Ну, хорошо. Потому что когда я узнал, что вытворяет Нина Васильевна, которая мне звонит и говорит, что она ненормальная, она все сочиняет, что я за ребенком ухаживала, я отправляла. Я говорю, а что же вы, Нина Васильевна, когда вы вымогали подарки? Она замолчала. Вот, ну, а ты вот тебя Кирилл звать, да? Да, Зинаида Николаевна. А вот ты что так часто ездишь в Москву, если в Питере живешь? Я только 2 раза приезжал в Москву. У моей бабушки сестра заболела. А там с кем ты живешь в Питере? Один. У меня здесь квартира. Один живу. В Питере один живешь? Да. А как квартира, чья квартира? Моя. Мне бабушка... А работаешь? Работаю. Ну, где-то закончил что-то? Я на 3-м курсе Института международных отношений СПбГУ. Так это он ведь только в Москве, этот институт? Нет, почему? У нас этот филиал СПбГУ, а как же? У вас МГУ, а у нас Санкт-Петербургский государственный университет. А родителей-то нет? Нет. Я только с бабушкой живу. У меня бабушка с маленьких лет воспитывала, с 3 месяцев. Ну, кто-то помогает ведь тебе, да? Ну вот бабушка и все. Больше у нас никого нет. Мы друг за друга вдвоем. Ну, у бабушки квартира есть? Есть. В Москве, да? Нет, в Питере. У сестры ее в Москве квартира. У сестры ее в Москве квартира есть. Она очень уже старенькая. Сестре 81 год ее имени. Но она на тебе переписала квартиру туда? Бабушкина сестра? Да. Она пока ни на кого не переписывает. Она так рассуждает, что, мол, мне государство дало, я государству и отдам. А бабушка моя пытается ее как бы уговорить, чтобы на меня переписала. Она очень такая женщина. Ведь пенсии-то не хватает на еду, Кирилл. Ну, живу потихонечку, что вы так переживаете. Я за вас вот переживаю. Я ж тогда к вам приехал, хотел это самое помочь вам как-то. Но вы, видимо, подумали, что я плохой, да, хулиган какой-то. Ну, ничего я не думала. Просто понимаете, что... вот, Зинаида Николаевна, объясните, пожалуйста, а как получилось, что вы такую травму получили? Нина Васильевна сказала, что вы дома упали? Да, дома. Господи, я за вас так переживал. Я вам и телеграмму послал, но вы что-то ее не получили. А Надя-то хоть к вам приезжает, ухаживает, помогает как-нибудь?
Да, помогает. Господи, ну хоть, ну здесь хоть, слава богу, хоть в чем-то вам. А вы себя хорошо чувствуете? Прекрасно сейчас чувствую. Ой, ну, Прекрасно. ну это слава богу. А вы с Ниной Васильевной в плохих отношениях, я так понимаю, да? Потому Ну, что... что нам? Ни о чем мы с ней не беседуем. А она мне сказала, я почему поехал-то к вам, что Зинаида Николаевна ждет тебя, иди к ней. Поговоришь, все, она подтвердит, что я за ней ухаживаю, я ей во всем помогаю, что она там Людмиле Алексеевне деньги платила, чтобы та за вами ухаживала. Что говорит, Какой Людмиле? Врач, она говорит, что это врач ваш. Ну, и Нина Васильевна платила По деньги. 4000 она мне сказала, я, говорит, плачу по 4000 в неделю. А Валька сколько платит? А Валька не Тоже? сколько. Валька говорит, что она из добрых побуждений помогает. Она, Нина Васильевна сказала, что, мол, я все одна плачу, Вера вообще не приезжает, Надя, говорит, тоже бросила. Я говорю, а почему вы, я говорю, такая вот, натравили этих парней, я говорю. Я не травила, я говорю, ну, сынок ваш натравил с дочкой. Дочка-то, вы знаете, мне следователь сказал, она, оказывается, машины, подрезала машины. И делала подставы, и делала, говорит, подставы, и это платила, говорит, деньги мама. Да. Ой, Это правда. Вы представляете, какой хороший следователь, все мне это хоть рассказал, кто есть кто. А Бородин... Да где он находится, следователь? Он сидит в прокуратуре Санкт-Петербурга. Это друг сына моей бабушки. Вот бабушка дружит с дедом, а у этого деда сын как раз следователь. И что он в Ленинграде все разбирается про Москву? Он собирает материал, а когда соберет, пошлет в Москву своему коллеге, в прокуратуру Москвы. Я тогда хотел, чтобы вы мне материалы, копии. Он говорит, я говорю, я теперь в Москву только поеду в ноябре. Я говорю, если я поеду, я говорю, я попробую, Зинаида Николаевна, копии каких-нибудь. У него материалов-то нет. Он все собирает по компьютеру. Ему же трудно. Ну, соберет. А? Соберет. А то он мне сказал... Нет. У вас нет материалов? Да нету, я выбросила. Ой, а что же вы так, а? Ой, ну я ему скажу, что у вас нет. Я ему скажу, что нет ничего, да? Да. А вот этот вот... А вот этот вот Василий Васильевич, который, он вот в этом фонде давно работал, Карпова, это на Краснопресненской, да, по-моему, фонд-то этот? Да. Он там с женой вместе крутил, да, деньгами? Миллионами крутили. Миллионами? Сейчас запишу. Миллионами. А вот это вот, как ее, Инна, вот у нее есть дочка. У этой Инны-то. Она же там, Сережа, он ходит по этим клубам, педики, знаете, ну, кто такие? Он ходит по этим клубам, Сережа этот. И следователь сказал, что его уже 2 раза хватали за хвост с этими пакетами. И, говорит, и опять он выкрутился, говорит. Но она откупа этого. Вот я сейчас послал письмо на Красноармейскую, он послал свой запрос, чтобы разобраться, почему Нине Васильевне уже 7-й десяток, и она до сих пор заведующая, что, говорит, не имеет права быть заведующей. И 67 лет. Так, 67. Но он сказал, что она не имеет права быть заведующей. И это подружка ее, Аська, которая вот там сперва старик умер, старуха, потом старик через год умер. Он говорит, тоже очень странно.
Почему, говорит, так? Вот. Отравили. Отравили, да? Да. Подпаивали. Они алкоголиками были? Ничем они не были. Можно здоровых людей на тот свет загнать через неделю. Ах, вот даже как. Они, значит, какие-то лекарства давали, да? Ну, видимо, давали. Подсыпали в еду и все. Так, Вначале умер старик, потом старуха. И двухкомнатная квартира осталась Аське. Двухкомнатная. Потом Аська еще квартиру купила. Потом ей дали в муниципалитете квартиру двухкомнатную. И еще у них своя двухкомнатная. Так сколько же у них квартир-то, боже ж ты мой, 6 квартир, 8 4 или 5 квартир. И она всех стариков вот так вот стравливала, да? Подпаивала. Не знаю я так, что... Не знаю. В вашем доме еще одна личность подозрительная живет на 3-м этаже. Следователь пробил, у Абдулина на подставных лиц кабак сделан. И улица Юнатов, автосервис. И вот эта вот женщина, Галя, он, по-моему, сказал. Галя, говорит ее. Она уже все съехала от Галя. Она все равно ему помогает. Она проживала в вашем доме. Она проживала в вашем доме на 3-м этаже. Боровицкая знала, и она же там, Боровицкая, он сказал, какие-то опекунства оформляла над стариками. Она сама-то старуха, но там над какими-то стариками она опекунство оформляла. И Галя тоже, значит, за теми стариками, мол, помогала как-то там их проводить на тот свет побыстрее. Это он сказал. Ну, ты все знаешь. Так это я вот... Ты знаешь, что... Ну? А ты знаешь, что у Вальки белобрысой, Ну? муж в космосе миллионы наворовал. Во как. А вот тут поподробнее, пожалуйста. Не знаю я. Вот там пусть следователь и раскопает. Да? Сейчас я запишу. Как его звать, мужа? Валентин Павлович. Так. Валентин Павлович. Бычков, да? А? Бычков. Нет, Петров. Петров. Она-то Бычкова. Ну и что? Так она замужем за ним или что? Замужем. А при чем тут? Так фамилии разные. Могла бы свою фамилию оставить. Ну и что? Из-за... Ну точно, могла бы. Ну ладно, я пошла в магазин. Ой, а я с вами еще хотел поговорить. Зинаида Николаевна, я последний вопрос вам задам. Я вот подал за вас записку в церкви, а священник спросил, под каким именем вас крестили. Я же не знаю. Он говорит, вот ты пишешь Зинаида, а как, говорит, крестили, под каким именем? Ну, а под каким меня могут крестить Зинаида? Так и крестили, да? Вот у меня, например, бабушку Эля звать, так ее крестили под именем Елена, потому что Эля, нет такого имени. В общем, Зинаида Николаевна, я вам позвоню в пятницу, я в четверг к нему пойду, вот эти все материалы, которые вы мне сообщили, я ему передам и вам позвоню в пятницу. Поняли? Ну, поняла. Ну все, ждите моего звонка. До свидания. Хорошо. Все, пока. До свидания. Пока.